и так далее. Только и не державную У нас есть перспектива от кабинета министров получить деньги на восстановление разрушенных зданий и сооружений. Речь идет о жилом фонде. Ориентировочно цифры будут примерно таковы. Ну, могу ошибиться, что малая степень, порядка 20 тысяч гривен, Средняя степень порядка 50 тысяч гривен и полностью разрушенные порядка 100 тысяч гривен на один объект. Вони там трошки якісь там гайди, трошки підупали духом, треба, що дивіться, люстрації не відбувається. Дійсно, скоро рано чи пізно прийдуть ці кошти. І ті сепари, які навіть просто не сепари, вони ж просто крали всю життя. Вони бюджети піляли. Завтра прийдуть ці кошти, вони розпіляють ваші бюджети і ви не відбудуєте свої хати. В зв'язку з цим є таке продовження. Створити комітет громадського контролю. Без різниці, хто туди вийде. Пускай туди. Зайдет, э, я не знаю, антикоррупционный, иллюстрационный, какой угодно комитет. То есть комитет громадского контроля, который будет из представителей народа, представителей, может быть, обязательно пресса. Обязательно пресса там должна быть. То есть наши ЗМИ, вот я, я бы очень бы хотел бы, чтобы там были представители громадского телевидения, представители громадского телевидения. Почему? Потому что, на мой взгляд, это телевидение, которое не заангажировано и которое ну, показывает всю правду. Именно были не просто как пресса, а как члены комитета. Цель такова, чтобы люди могли контролировать распределение тех же денег, тех же пакетов. В дальнейшем, на сегодняшний день, у нас сейчас надо бы и посмотреть сегодняшнюю деятельность, работу нашего исполкома, работу наших коммунальных служб.